Ковальчицької. Сьогодні у нас в гостях Анна. Це новий майстер на Святошинській 3 А. Стиліст, візажист, перукар, все в цілому. А, привіт, Анна. Скажи, а зараз прийдуть до тебе нові клієнти. Які у тебе до них підхід? А, перво-наперво я з кожним клієнтом підходжу індивідуально. І, звісно, ж, маска не позволяют улыбнуться на все 32 <свят> и показать, насколько мы рады каждому клиенту. И каждый клиент, приходя в наш салон, может получить индивидуальную консультацию. Когда я знакомлюсь с новым клиентом, в первую очередь, конечно, очень важно к себе расположить, показать, что ты хороший мастер, и в тот же момент посоветовать что-то полезное. Соответственно, это уход за волосами я спрашиваю. Я задаю ряд много вопросов поначалу. Конечно, многие клиенты, может быть, шокированы, потому что они не привыкли, что их так расспрашивают. Но я объясняю им, что это для меня очень-очень важно, потому что я хочу, чтобы у меня все ходили красивые, здоровыми волосами и максимально образ подходил их внутреннему и внешнему образу. Тобто, бажаєш, відчувається ця енергетика, як ти хочеш зробити людину красивою. А скажи, а як ти а, підбираєш образ? Тобто дуже часто ти змінюєш образи людей чи бояться? Вони бояться, але на самом деле я, моя уверенность передається клієнту в тому числі. Видя клиента и немного пообщавшись с ним, мы выбираем и подбираем то, что подходило и по внутреннему состоянию человека, и по внешнему образу. Потому что это не, непрерывно должно соединять друг друга. Mm -hmm. Как-то так. Mm -hmm. И не нужно сразу наставить, нужно просто дать возможность выбора. Анна, дякую дуже вам. Це була Анна, Новий майстер. Не забувайте, дзвоніть, записуйтесь, не забувайте поставити лайк, коментарі. Ми з любов'ю чекаємо вас у нашому салоні.